Привет! Еду сейчас к маме в деревню, потому что летом она тоже у нас в деревне. Смотрите, какое небо красивое, вообще как очень красиво. Еду сейчас медленно, не знаю, как на камере. Ой, какая дорога ужасная, смотрите. А говорят, что в Беларуси хорошие дороги. Да, хорошие, да не везде. Ну ладно, ничего страшного, что поделать. Хотя, конечно, это печально на самом деле. Раньше в Беларуси дороги везде были очень хорошие. Но что касается нашего города и нашего района, дороги, вот как вы видите, ну вот просто ужасные. Мне вот машины жалко. Мне кажется иногда, что еду по таким дорогам, все, знаете, и подвеска, все улетает в никуда и далеко. Сегодня мы хотим с ней съездить там в магазины. Вот. Так что, не знаю, как день пойдет. Вечером обязательно, конечно, в баньку пойду. В общем, если что-то получится снять, обязательно сниму, потому что я поняла, что я уже здесь несколько недель. Я пленилась до такой степени, что сняла всего лишь 2 влога. Если будут какие-то покупки, естественно, я вам вечером или завтра уже покажу, а может быть, сегодня даже успею. Ну, в общем, я говорю, посмотрим, как будет идти. А так вот, пока я с вами здоровалась, немножко болтала, вот я надеюсь, что вы немного полюбовались белорусской природой. Ой, мне кажется, она не менее красивая, чем финская. Ну и во многом, если честно, мне кажется, она похожа. Ну, единственное, что меня огорчает, конечно, дороги в нашем районе, в нашем городе, они просто ужасные. Понятно, куда все деньги уходят налогоплательщиков, в карманы людей, которые связаны с этими дорогами и всем остальным. Шишек, как говорится, по-другому не скажешь. А дороги, на самом деле, просто в таком ужаснейшем состоянии. Вот сколько мы с вами едем, я думаю, вы видите, насколько они ужасные. Тут поле рядышком. В общем, красота красотой, отвлекаться больше не буду, а то я скоро снизу. Ну, в принципе, сейчас такое утро, что вообще ни впереди, ни сзади нет машин, поэтому еду медленно. Здесь вот кукуруза растет. И сама вроде бы не отвлекаюсь. Я надеюсь, что вы немножко что-то видите, потому что я в телефоне смотрю, я его просто держу и с вами болтаю. Все, впереди трактор. Мне нужно его аккуратно обогнать, и тогда попозже увидимся. Но вот уже немного подальше, видите, дорога хорошая. Я уже здесь, в принципе, еду по лесу. Еду я вообще в Березинский заповедник, если кто-то знает. То есть это такая большая площадь, достаточно заповедника, который охраняется государством, и животные, и растения, все-все-все. Вот, так что у моей мамы и отчима дача находится именно в Березинском заповеднике. Вот, и чтобы здесь, насчет охоты точно не знаю, это под вопросом, но насчет того, чтобы собирать ягоды, грибы, нужно специальное разрешение брать в, может быть, сельском совете или где, ну, в общем, я точно не знаю. И это разрешение на сбор ягод, естественно, дается тем, кто, ну, у кого там бабушка, вот как у моего отчима, например, бабушка живет в этом, ну, прописана и живет в Березинском заповеднике, то есть как внуку можно взять разрешение. Вот, здесь дороги уже получше, красиво, но нужно ехать здесь крайне осторожно вообще по всему Березинскому заповеднику, потому что здесь на самом деле животные гуляют направо-налево. Часто можно здесь увидеть и лису, я видела, и стаю кабанов диких, и в общем, кого я только здесь не видела за все эти годы, что сюда езжу, лет за 10, даже больше, уже лет, может, за 15. Поэтому здесь всегда у меня скорость очень-очень маленькая, хотя, в принципе, вы видите, дорога хорошая, можно ехать быстро, но не советую ехать быстро, потому что в любой момент из леса может кто-то выскочить. В этом плане мне нравится Финляндия больше, потому что там вот по обочинам, да, стоит такая сеточка-забор. То есть здесь все-таки риск сведен на минимум, что животные выбегут, и то тоже такое происходит, такое бывает сплошь и рядом. А здесь-то и подавно просто, видите, обычный лес. То есть дорога сделана в лесу, я еду по лесу, поэтому, конечно, здесь все-таки это очень опасно. Ну что, смотрите, приехали мы в Бегомоль. Получилось так, что здесь вот есть магазин фирменный, называется Василек. Мама здесь была несколько раз, и как бы с деревни сюда близко ехать. Здесь продается мясо, сало, всякое такое, в общем, все мясное. И она пошла в магазин, и я осталась с Коленькой, потому что Коленька уснул. Смотрите, как красиво сделано, а? Вот просто обалденно, я считаю. И вот здесь вот, ну, тут понятно, что милиция дежурит, и стоит ларечек, и там какие-то овощи. Я думаю, мама подойдет, и я, может, туда схожу, хотя, если карточка нельзя, то у меня налички нету. Так что, может, и не пойду. В общем, я так хотела тоже посмотреть, что там в этом магазине, но
пока Коленька спит, я не пойду. Так что получается, что мама одна пошла. А потом мы хотим заехать еще в Евроопт, тоже в Бегомоле есть, он, ну, такой небольшой. И думаю, что в Евроопт, может быть, уже малой проснется, и я тогда вместе с мамой тоже схожу. Я вот сейчас в очередной раз у мамы нахожусь в гостях в деревне у мамы на даче с отчимом. И, ну, тут обычная такая, в принципе, банька, не знаю, стоит ли показывать. Тут даже декор небольшой есть, вот видите. И рога, но зеркало, понятное дело. В общем, обычная деревенская баня. И у них вот такие вот вешалки есть. А я, когда еще была в Финляндии, купила вот такую. Смотрите, какая классная. Они уже ее распаковали. Где-то здесь, по-моему, упаковка даже была еще. Ну, ладно. В общем, изготовление Финляндии, город Тампере. Смотрите, как классно смотрится. Ну, они, естественно, баню, знаете, делали из того, что было. И, в общем, все, что было, то и повесили в плане вешалки, то прикрепили, да. А вот это вот я, конечно, купила. Мне кажется, это просто супер будет смотреться, согласитесь. Разница, конечно, колоссальная. Это очень красиво смотрится на самом деле. Но оно такое, знаете, ну, что-то типа керамики. Ну, надеюсь, от этого хуже в эксплуатации она не будет. Ну, не знаю, мне очень нравится, смотрится на самом деле здорово. Вот. Так что, так, а где-то здесь обозначение? А вот, если кому-то интересно, то в Финляндии можно найти. Я, правда, уже не вспомню, в каком магазине я это нашла, но в любом случае, я думаю, что очень здорово. Вот, ладно, пойду париться в бане, отдыхать буду. Сегодня у мамы остаюсь в гостях. И покупочки я завтра обязательно вам покажу, потому что сегодня как-то, ну, совсем не получилось. Сегодня уже второй день, так что я у мамы. Вот, это банька, вот в эту баньку. Я вчера ходила, здесь гараж. В общем, такая обычная территория деревенская. Так, ладно, сейчас хочу иду в баньку, кое-что мне нужно повымывать. Колина и застирать свое хочу. Так что сегодня дубль 2, сегодня там тепло, а на улице очень холодно. Ну, прям очень холодно. И этим сегодня и займусь. Хочу покупки показать. Сначала косметику и кое-что вкусное. Значит, смотрите. Так, меня отвлекли, нас здесь очень много, возможно, будете слышать шум, там дети играют, в общем, ладно. Купила вот такие вот пакетики конфет на подарки, такие мини-презенты, естественно, белорусские, коммунарка, самый любимый вкусный, сорванец, и вот эти так и называются белорусские. По 2 пакетика. Дальше я купила бархатные ручки, жидкое крем-мыло. Я очень его люблю. Когда я вижу на акции, я его покупаю, потому что оно такое нежное. Оно защищает кожу рук и при этом очищает хорошо. Ну, в общем-то, неплохо руки. Всегда у них приятные, очень приятные ароматы. Именно вот такие вот пакеты экономные покупаю. Также я взяла, ну, естественно, ватные диски, потому что те, которые здесь уже были, закончились. Так, пакет здесь отодвигаем. Я очень рада, что я нашла Palmolive. И это у меня шампунь плюс кондиционер 2 в 1 с экстрактом граната. Я обожаю этот шампунь, он для меня один из любимых вообще по жизни, потому что я им пользовалась в свои студенческие годы. Для меня вот какой-то такой ностальгический аромат, плюс он безумно приятный. И вот в магазине я нашла 2 штуки и их забрала. Было бы 3, девочки, я бы взяла 3. Так что Palmolive этот с собой буду забирать. Банка большая, 380 мл. Также взяла скраб, чистая линия с абрикосовыми косточками. Тоже все про него знают, любят многие. Я его обожаю. Очередная упаковка взяла. Крем для ног, комплексный уход от Vitex. Какая-то новая серия, я ее не видела, дома не была 1,5 года, поэтому много чего вышло. Взяла на пробу. Еще вот это вот тоже белорусское производство с вулканический скраб для рук и ног. Я подумала, что это будет очень интересно. Линейка био, то ли, может быть, косметика так называется, новая какая-то, не знаю. Взяла тоже на пробу. Естественно, масочек взяла. Выбирала самые недорогие. Я просто вот быстренько покажу, заострять внимание не буду, потому что действительно шум вы слышите. Вот эти вот взяла с ласточкиным гнездом, потому что такие уже известные Конзим. Ну, в общем, такие несколько масочек. Белорусские до этого покупала, больше пока не буду брать. Хочу посмотреть, какое там лекало. Также от Эвелин крем для депиляции взяла. Вот 3 минуты, мне именно вот это привлекло. А так вот именно марку Эвелин не очень я праздную, не очень люблю, но я надеюсь, что крем мне понравится. И взяла одну из, ну, скажем так,
недешевых зубных паст. Она якобы идет с ополаскивателем. Здесь, в принципе, 100 мл. Это отбеливающая паста. По-моему, там было заявлено, что она для тех, кто много пьет кофе, чая. То есть, ну, небольшое такое отбеливание с этой пасты будет. В общем, я хочу попробовать. Посмотрим, что получится. Мыло Дуру взяла. 2 я взяла, естественно, с грейпфрутом, потому что мне очень понравился аромат. И вот такой зеленый чай и, естественно, морской аромат. Ну что, меня опять отвлекли. Дальше я взяла хайлайтер, себе давно на него смотрю. У нас есть несколько цветов. Я взяла 01 оттенок, линейка Комплименти, смотрите. Сейчас открою, покажу. Так, вот. Видите, белые шарики. Я хочу его попробовать, как вот мои любимые метеориты от Guerlain, что я покупала. Белый оттенок 00. Вот я хочу попробовать в этом же плане тоже и эти метеориты. Ой, метеориты, и эти шарики. Вдруг мне понравится, то вообще будет, это, знаете, как заменитель дорогих шариков, дорогих метеоритов. Вот, и более доступных, мне кажется, и по цене, и вообще найти будет это очень доступно. Но в любом случае я буду в Финляндии это все пробовать, и потом, конечно, вам расскажу. Может быть, видео какое-то небольшое на эту тему сделаю, там посмотрим. И сейчас давайте я вам покажу еще бытовую химию. В общем, в плане покупок косметики вы поняли, да? Ну и, естественно, и конфет. Я не могу, Коленька там так пищит от радости. Белизна взяла. Я надеюсь, что очень хорошая для белых и цветных тканей. Это универсально и думаю, что классно. Также Чистин, конечно, взяла в порошке, потому что многие хвалят и жидкий вариант, но жидкого не было, был только в порошке. Поэтому, конечно, взяла и возлагаю большие надежды. Ленор, очередная баночка Ленора, я его люблю. С маслом ши у меня не было еще, это небольшая такая. Сколько здесь может быть литра? 910 миллилитров. Аромат тоже приятный, но, естественно, когда он будет на вещах, это будет еще более так нежнее, приятнее, чем из бутылочки. Конечно же, отбеливатель Босс, это мой самый любимый отбеливатель, по-моему, это белорусское производство, если я не ошибаюсь, может быть, российское. Так, произведено в России. Нет, Россия. Очень его люблю. Действительно, одно из моих любимых средств в плане отбеливателей. Не то, что даже одно, может быть, даже самое любимое. Мне, например, Босс нравится даже больше, чем Ваниш. И вот этот порошок для цветных тканей нам давали за покупки в магазине. То есть покупаешь на 10 рублей белорусских, и один пакетик тебе дается. Я как раз в магазине взяла на 30 рублей. Естественно, мне дали 3 пакетика. Что за порошок, не знаю. Но в любом случае приятно. Приятный такой, да, бонус-презент. Буду пробовать. И вам, конечно, в пустых баночках буду рассказывать. Ну и далеко, чтобы не отходить, как говорится, от кассы, я взяла от Конта себе черные такие обычные черные носочки. И Миша взяла, ну Коленьки тоже брала. Коленьки уже мы используем. Вот Миша взяла брестские, я их очень люблю, себе брестские покупаю. Миша, вот видите, короткие взяла. Вот так вот все это дело выглядит. И 3 пары, получается, Миша взяла черных и 2 пары белых, потому что он белые носочки очень любит и носит. Ну, они тоже такие невысокие. Ткань действительно, девчонки, потрясающая. Носится хорошо, ноги не потеют именно в брестских носках. И вообще, мне нравится. То есть они свою цену оправдывают, я бы даже сказала... Ну, не знаю, я, в общем, их очень люблю. И Мише тоже понравились, и мне понравились. У них есть и теплые, и, в общем, разные. Я в этот раз себе черные взяла. И взяла, кстати, не брестские, потому что в этом магазине, там небольшой был магазинчик, именно брестских моего размера не было. Может быть, разобрали или что, потому что на носки небольшая там акция была. Вот. А так я обычно беру тоже разноцветные всякие разные, и себе, и на подарки, и просто их обожаю. Это вот такой, знаете, классный сувенир из Беларуси. Так что такие были покупки. Сейчас все буду убирать в шкаф. То, что с собой забираю, то, что здесь буду использовать, естественно, оставляю. Ну, посмотрим. Если что-то здесь использую с бытовой химией, тоже покажу в пустых баночках. Я, наверное, совмещу бытовую химию и косметические пустые баночки в одном видео. Обычно я так не делаю, но не потяну же я баночки, да, в Финляндии, чтобы потом снять именно таких 2, ну, грубо говоря, разносортных видео. Поэтому все будет в одном. Вот, я надеюсь, вам было любопытно посмотреть за моими покупочками из Беларуси. Ну, а сейчас буду прибираться, потому что здесь не было меня 2 дня. Как вы знаете, была у мамы. И немножко тут, конечно, такой кавардак, тем более мы еще ремонтом занимаемся. Может быть, завтра вам покажу, что у нас получается в таком маленьком зале. Знаете, я заметила, что очень мало здесь снимаю, но я думаю, это и понятно. Смотрите, сколько здесь у нас цветов. Мы, правда, неделю не поливали, была огромная жара, поэтому вот результат. Вчера вечером полили и хочу сейчас еще с утра полить.
думаю, что они должны восстановиться. Так вот, смотрите, какая красота. Вот эту пальмочку я папе привозила, она маленькая-маленькая была. И смотрите, какая выросла. У нас здесь высокие потолки, она уже почти достает до самого верха. Потом вот этот цвет. Я уже не помню название. На самом деле тоже давно все это было. Тоже папе маленький, совсем маленький привозил. Он уже вот какой здоровый. Сейчас Мишина мама, ну, естественно, все это поливает и зимой, и летом, в любую пору. Некоторые цветики она уже сама посадила. Вот этот вот недавно денежное дерево посадила. По-моему, вот этого тоже не было. Тоже Мишина мама посадила. Ну, честно говоря, я особо не помню, кто какое садил уже, но Мишина мама все помнит, она все может рассказать. Смотрите, какой бардак, потому что в той комнате мы делаем ремонт косметический, все, естественно, сюда перекочевало, и здесь просто черт ногу сломит уже второй день. Я уже жду не дождусь, когда там все закончится. Здесь купили, также сложили сюда новый диван, ну, тут понятно, что одежда, ой, боже мой, сколько здесь всяких игрушек. Ой, смотрите, какой у нас вид, кстати, классный из окна. Давайте я вам покажу. Опа! Смотрите. Ну, здесь сетка стоит, наверное, плоховато видно. Сразу столько много цветов. И хочу кое-какие покупки еще вчерашние показать. Быстренько, мельком, потому что сейчас вот как раз-таки взялась. Так, одежду нужно убрать тоже. Так, какие-то проводочки, наверное, убирать не нужно. Вдруг еще понадобится. Взялась убирать, пока есть, ну, минут 10. Хотя бы что-то где-то сверху. Игрушки вот сюда некоторые, еще что-то. Но вот этих, с которыми Коленька играет, сейчас не буду, конечно, убирать. Но все остальное, что куда. Смотрите. Естественно, Дариду пьем белорусскую. Как без этого. Также купила японские вот такой вот фирмы подгузники вчера и сегодня как раз-таки Коленьке одела впервые. Я не знаю, нам понравится или нет. Но смотрите, как выглядит пачка. Новая тюль. С тюлью вообще была целая проблема. Я на Алиэкспресс в свое время не заказала, о чем пожалела, потому что думала, что найти ее можно в любом магазине в Беларуси, но нет. Тюль, естественно, пойдет в эту комнату. Нам белая тюль нужна. Это, по-моему... Могилев, точно, где? Да, вот, Могилев. Так что это уже готовая тюль. Ну, обычная, самая-самая обычная. Где-то я ее вчера открывала. Давайте покажу тоже. Вот. Видите, самая обычная. И кое-что было из косметики. Но не знаю. Косметику сейчас стоит ворошить, это показывать, потому что там у меня тоже бардак. Там и какие-то покупки, и не покупки, там, в общем, и от комаров, и после, и до, и чай, и что там только нет. Наверное, ту часть я сегодня вам показывать не буду. Давайте я вам быстренько ремонт покажу, который у нас здесь получается. Потому что я вообще эту комнату не показывала, и зря. Здесь будут такие балки деревянные, которые папа мой еще делал. До я вам уже не покажу, потому что вот, все. Я думаю, вам видно. А может нет, давайте свет включу. Кстати, вот видите, здесь тоже все поменяли. Вот такие вот у нас обои будут. Вот эта тумбочка, естественно, сейчас вся пыльная. Ее еще мой папа давно-давно покупал. Старый телевизор. Но на даче пока пойдет и такой телевизор. Я думаю, что в ближайшее время... Мы, наверное, ни вот эту тумбочку менять не будем, ни телевизор. Ну, а там дальше посмотрим. Сверху вот топиарии я папе когда-то делала, тоже дарила. Хотела их выбросить, это, знаете, какая-то тяжесть прям на сердце. Но Мишина мама говорит: Юленька, ты что, не нужно? Ну, и мы, конечно же, оставили. Старинные часы, можно сказать, антикварные. Это у Мишиного папы. Вернее, у Мишиного дедушки в доме были. Они туда ездили, в тот дом, что-то там смотрели, брали и посмотреть, решили взять часы, проверить. Мы взяли, они работают. Хотя, представляете, насколько они старые. Вот. И посмотрели в интернете, сколько это все стоит. Дело стоит очень дорого. Так что мы даже очень удивились. Но мы в любом случае, мы еще пока даже не знали, сколько они стоят. И они говорят: давайте поставим сюда, ну прикольно. Я говорю: давайте. А потом ради интереса начали смотреть, сколько стоит. Оказалось очень дорого. Так что у нас теперь антикварные еще часы появились. Но сигнализация, кстати, я в каком-то из влогов давно-давно очень рассказывала, что когда еще год не прошел после того, как папа мой умер, дом, это же дом папы, если кто не знает, и много зрителей, я знаю, на канале появилось,
Год еще не прошел, где-то месяцев 10 или 11, и дом этот ограбили. Но, в общем, там такое странное ограбление было, плюс-минус. Все равно меня это очень расстроило. Сам факт того, что кто-то в доме ходил, что думал и выбирал, что взять и так далее. И мы после того поставили на весь дом сигнализацию. Вот она. Так что она работает, все, и очень классно. Мне очень нравится, так что я довольна. Значит, смотрите, обои мы поклеили белые. Мы решили здесь не делать так, как на кухне делали, потому что времени на это нет. Потолок решили сделать деревянный, потому что балки оставили деревянные, как папа, да? Ну, балки, по-моему, изначально были в доме, папа их тоже оставлял, реставрировал их немножко. Здесь вот тоже такого же будет цвета. Как же это называется, девочки, не знаю. Двери мы тоже поменяли, поставили... Ну, все еще мыть нужно, естественно, все в процессе ремонта. Поставили пластиковые. То есть они такие, знаете, оп. Ну, хорошие, теплые, на зиму будет самый раз. Ну, и старая мебель здесь у нас пока еще стоит, естественно. Пока мы все мелочи не доделаем, мебель будет стоять, потом мы ее, конечно, уберем. Нам еще, смотрите, какую классную штуку предложили для Коленьки. Это туда Коленьку нужно садить, он прыгает. Мы здесь постелили, естественно. Боже мой, девчонки, это такой кайф для ребенка. Какой он довольный, какой он счастливый, он прыгает, он радуется. Ну, это просто супер вещь. Так что вот здесь уже, видите, карнизик они пустили, но не везде доделали. Вот видите, здесь еще нет. Вот смотрите, как смотрится без карниза и с карнизом. Но это Мише с Мишиным папой нужно доделать. И здесь тоже небольшой кусочек остался. Все, остальное все есть. Естественно, по арке тоже вот всякие деревяшки у нас пойдут. Но я потом готовые варианты вам покажу. Нужно будет еще окно мыть, потому что немножко оно и вымазанное, и грязное. У нас тут такая погода была на днях ужасная. Я не знаю, вообще хочу покрасить, кстати, окна. Мне кажется, они страшноватенькие уже смотрятся. Но хочу покрасить их. Не знаю, как это получится. Печка, кстати, вот. Печку мы оставили. Печку мой папа сам делал. Так что это мы оставляем. Так же, как и там. Печки разные, но в любом случае делал папа, и они у нас останутся. Ладно, пойду убирать. Потому что если я сейчас не уберу, это будет просто катастрофа. Так что я вот мельком вам, девочки, все показала. А свет не выключила. Мельком все показала. Жалко, что не показала, как было до. Но, честно говоря, было не до этого. Болела я, болел Миша. Потом у племянника аллергия выскочила. И мы все в суете. И все это нужно было и делать, и клеить. Целый день с Мишей вдвоем мы все это клеили. Вот. Вчера Миша с папой делали вот это вот. Розетки, выключатели. В общем, ну, на самом деле делали, на самом деле очень-очень много. Еще попутно, знаете, встречаемся со всеми, еще что-то делаем. Ага, куда ты полез, Коленька? Боже мой. Он уже встает. Представляете, девчонки? Он уже встает, его уже так опасно оставлять одного. Это вообще. И за ним нужен глаз да глаз. Ну и здесь вот тоже нужно мне убраться. Здесь, везде. Естественно, сейчас буду убирать. Мы сейчас в Витебске. Я сторис снимала со Славянского базара. В ос.бай забрали заказ и поедем в суши покушаем. Потом уже поедем обратно. Влог я особо не... Ну, не то, что особо. Влог я вообще не снимала. А именно у меня сторис был сегодня. Так что те, кто подписан в Инстаграм, все вы видели, какие интересности мы смотрели, покупали. Мы были именно на вот базаре, да, где делают всякие интересные штуки. Погода портится, и уже, в принципе, поздно. Мы целый день там провели. Сейчас уже едем в суши, а потом домой, наверное. Мы идем сейчас с Мишей в арену суши попробовать. Мы, по-моему, там ни разу суши не пробовали. В отзывах написано, что классные. Ну, посмотрим. Думала, что дождь будет идти, немножко покапал, но прекратился. Небо вроде бы не сказать, что совсем ясное, но дождя нет. И на этом спасибо. Вот, попробуем. Покажу потом, что мы заказали. Я сейчас кофе буду с Мишей пить. Вот Мишина чашка, вот моя. И купили вчера, когда были в Витебске на Славянском базаре. Ну, не на самом Славянском базаре, а просто в магазине. Купили вот такие вот пряники с ароматом вишни. Они там есть с разными вкусами. Ну, я взяла с вишней. Хочу попробовать. Если понравится, то, конечно, будет очень даже хорошо. Это производство Беларусь. Вот, смотрите. Видите, город Брест. Так что будем пробовать, насколько это интересно, вкусно. Сверху шоколад, внутри, ну, какая-то прослойка вишни будет.
А попозже немножко, если будет время, я вам покажу, что я купила на Славянском базаре. Свои покупки покажу. Ну что, девочки, быстро покажу, что купила. В общем-то, это коленьки купила. Я разные каши Белакт купила. На самом деле, обалденные каши. И вообще разного вида есть. И гречневые, и рисовые, рисово-гречные, овсяные. В общем, каких только каш нету, девчонки. А в Финляндии у нас одна. Вот из 3 злаков каша. А в Финляндии у нас одна манная. Поэтому вот я купила. Я еще буду докупать. Если у нас получится съездить в Евроопт, то я еще в Евроопте докуплю. И, естественно, купила тоже нашего производства белорусского разные пюрешечки, но они именно мясные полностью. Вот в данном случае из говядины, свинины. Так, с чем это? Это то же самое. Ой, то же самое. Неужели я же раз... А, вот, говядина, индейка. В общем, я разные набирала. Вот видите, там сколько-то есть. Говядина сочная. То есть абсолютно разные. И тут открываешь консервную баночку, и там вот одно мяско. Очень вкусное, кстати, прям очень вкусное. Также себе досочку такую вот взяла. Мне она понравилась. Такой вот материал очень хороший. И в посудомойке можно мыть. Так, что еще я себе взяла? Сейчас покажу. Здесь Коленька со мной. Взяла белорусского производства приправы. Вот такую вот для курицы попробую, для котлет. Все так оформлено классно, в готовом месте. Называется, все так сочно, красиво расписано. И для цыпленка. Вот эти 3 приправы. 2 шоколадки. Коммунарк. Смотрите, какое крутое оформление у шоколада. 1 горький. Это горький. Я еще хотела молочный взять, а потом думала, что возьму-ка я лучше горький. Это тоже я взяла на подарки нашим друзьям в Финляндии. Так что вот, это одна уже готова, собрана. Здесь, в общем-то, не смотрите. Здесь, конечно, переполох большой, но это пока так. Я много носков набрала именно брестские, мужские. Как вы видите, здесь огромнейшая стопка. Вот просто нереальная. Это все для них. Здесь я взяла несколько носочков Коленьки, естественно. Ну, давайте, может, покажу. Там еще игрушки, покрывала. В общем, у нас такой, знаете, процесс. Вот, для Коленьки взяла маленькие носочки. Тоже, конечно же, брестские, потому что я их обожаю. Вот, вторые. Можно, кстати, постирать и использовать. Себе несколько черненьких взяла. Тоже брестские. В общем, носки я вам много-много раз уже показывала, советовала. Сейчас давайте цветные вам покажу, если интересно. Вот такие вот у меня уже были. Мне такой рисуночек очень понравился. Сами по себе они в носке достойные, хорошо носятся. Ноги не потеют, ногам комфортно, ноги дышат. В общем, шикарные, просто шикарные. Вот такой тоже рисуночек у меня был. Вот Коленьки еще тепленькие взяла носочки с котиком. Смотрите, какие расцветки красивые. Так что вот, на подарок тоже взяла. Так что тут несколько пар себе, несколько пар на подарки. Все, с носками все. Это вот как бы для меня, для Коли и для Миши носки. Дальше. Я еще обещала показать вам на Славянском базаре, что я купила. Вот такая стопка всего. С чего начать даже не знаю, все запаковано. Давайте немножко распакую, покажу. Надеюсь, света хватит. Взяла вот такой горшок. Он, видите, глиняный. И здесь обжиг есть. В общем, глянцевый такой, достаточно вместительный большой. Взяла чуть поменьше. И он без ручек. Взяла чуть поменьше вот такой вот с ручками, белорусское производство. Что, зайенька? Дальше на Славянском базаре на Кермаше взяла вот такую ложку. Тоже подумала, что классная. Вот, давно, видите, Коленька уже со мной расплакался. Такую ложечку давно хотела. Так, дальше вот вы здесь как раз очень хорошо видите, как-то, это не кувшин, может кувшин, как это называется? Вот сейчас кого-то вышло. В общем, такого обжига тоже взяла. Кружка получается и кувшин вот такая вот одинаковая. Вот здесь в газетке еще пробка лежит. Так как Коленьку с собой на руки взяла, не могу вам показать. Но мне очень нравится. Я планирую сделать рубрику именно белорусских рецептов, поэтому мне пригодится. Дальше, что еще я взяла? Мед и любовь. Я так понимаю, так по-русски это будет. Это российское производство. 2 баночки меда, но со вкусом. Одно какое-то там арахисовое, не помню, я пробовала, а второе манго. Девочки, это такая вкуснятина.
Я надеюсь, вы меня слышите, потому что Коленька еще разговаривает. Если получится, я насчет этого меда сделаю небольшой пост в Инстаграм, потому что мы попробовали на рынке. Там столько разных вкусов, и они такие нежные. Я вообще сама по себе мед не люблю, но здесь такие классные вкусы, такие запахи очень вкусные. Ну, я не знаю, это просто объедение. Поэтому, если получится, я сделаю фотографию и напишу небольшой пост, потому что я думаю, этот мед этого достоин. Это российское производство. Так, мне с Коленькой очень неудобно. Смотрите, как это выглядит. Вот. И второй сейчас покажу, который я с орешками сделала. Там вообще видов очень много. Вот, второй с орешками. Поэтому я очень постараюсь, и в Инстаграме будет пост. Поэтому, если кому-то интересно, проходите. Я надеюсь, что он будет. Дальше были доски вот такие разноплановые, красивые. Мне кажется, все, что я там видела... Ой, ну вот, Коль, смотри, что ты сделал. На, держи ложечку. На. Мне кажется, все доски, которые я там видела, они были красивые. И я несколько покупала на подарок. И просто вот одну из вам показываю наугад. Не знаю, какую я себе оставлю. Но они все примерно одинаковые. Я брала с лавандочкой. Эта тема модная, интересна. Многие любят. Поэтому все были с лавандой. Это такая более какая-то попроще немножко. А есть еще более яркая, красочная. Но я думаю, все-таки та пойдет на подарок. Она более интереснее. Потому что той второй, которая одинаковой, нет. Я хочу Ксюше отправить небольшую посылочку, поэтому вторую доску я вам показывать не буду. Еще кое-какие мелочи интересности показывать не буду, потому что все пойдет к Ксюше. Я хочу собрать ей небольшую посылку именно белорусского, все белорусского производства. Я надеюсь, что ей будет это очень интересно и понравится. Вот, так та вторая доска, мне кажется, она более все-таки интересна. Такая более яркая, всяких много деталей на ней красивых. Я себе попроще оставила. А той второй, которую я Ксюше купила, такой же второй одинаковой, не нашла. Они закончились, поэтому я себе взяла другую. Ладно, дальше идем. Хочу еще показать нет, все. Это вот все, что я купила, получается, на Славянском базаре, плюс еще в магазине Коленьки. Есть еще, девочки, заказ с сайта Озон, но давайте я вам покажу его уже в другом видео, когда у меня будет время свободное, руки свободные, потому что сейчас это оказалось неудобно. Коленька сначала был чем-то занят, а потом нет. Вот. Опять ты бросил? Я вам покажу косметические подарки в магазине Белита Витекс, и я вам покажу заказ с сайта Озон. Пишите обязательно комментарии, девочки, пишите, подписаны ли вы у меня вообще в Инстаграм и видели ли вы, как мы были на базаре, Славянском базаре. То есть я вам показывала именно, что там можно купить. Мы немножко по Витебску погуляли, немножечко так-то развеялись, суши покушали и так далее. Но вот для влога ничего не снимала, а маленькие такие отрывки, именно что там есть у нас на Славянском базаре, есть в Инстаграме. Вот, все, дорогие мои, заканчиваю. Буду заниматься Коленькой. У него зубки, так что он у меня большой-большой непоседа. Вот эти сумки сейчас уберу, а все остальное я вам потом покажу. Ну, вот эту сумку еще, конечно, я не буду показывать. Здесь уже для Ксюшеньки я все собираю. Всякие вкусняшки и не вкусняшки, всякие интересности. Так что это вы уже увидите у Ксюши на канале. Я думаю, в каком-нибудь из влогов она небольшую вставочку сделает и покажет, что же я ей прислала именно белорусского производства. Как говорится, зроблено у Беларуси. Все, я с вами прощаюсь. Давно не болтала. Очень-очень мало снимаю. Но ничего страшного, у меня отпуск, так что мне это можно. Я надеюсь, вы меня понимаете, что мало будет влогов из Беларуси. Но все же. До новых встреч, мои дорогие, и пока-пока.